Какой-то свист странный стоит, я думаю, слышно. Я думаю, это либо насос вот этот гидравлический, когда машина стоит, она вот прямо вот свистит, либо там ремень генератора. Но хотя ремень на насос закинут, я так понимаю, это что-то в этом роде. Такой звук странный, свист постоянно, вот, особенно когда машина стоит, когда она едет уже нормально на ходу, она не свистит. А когда она стоит, особенно когда опускается, поднимается, почему я думаю, ну, в любом случае, когда стоит, она выравнивается за счет гидравлической системы, там на светофоре и так далее, она постоянно, ну, равняется. Когда она равняется, соответственно, создается такой странный свист, шум. Нужно, конечно, вести, разбираться, пока я не могу понять, в чем проблема.